Ну снимай, что хочешь делай, блядь. Вот. Люфта нет, идеально работает. А это получается из-за какого-то из-за одного долбоёба, который помпу с этой машины спиздил, блядь. И все. Да. Пришлось полностью А, кстати, надо показать. Не пришлось. Надо мозги показать. Да, все. А все, мозгов нету, что ли? А вот они. Вот же оно. Все на месте. Не,